Всем доброго дня. Volkswagen Caddy 3, 15 год выпуска. Возникает следующая проблема, когда морозы возникают. Только через 0 переходит, начинает сзади стучать. В чем проблема? На СТО мне сказали амортизаторы. Поменял амортизаторы, проблема не исчезла. Только минус на плюс переходит, проблема исчезает. Значит, кадиков стосуется пассажиров. Показываю. Между рессорами есть отбойники. В грузовых одна рессора, в пассажирах две. Вот, навожу. Вот эти отбойники. Они набираются влаги со временем и начинают стучать при морозе. Или когда вы сзади нагрузите автомобиль. Значит, с одной стороны и со второй. С другой рессоры так и самое. Что мы делаем? Плоскогубцами убираем старые и ставим новые. Новые желательно брать оригинал. Вот я взял такие. Перед этим брал украинские. Их хватило на год, на два. Оригинал хватает лет на 5. Все. Спасибо за внимание.